Здравствуйте, дорогие любители сказок! Сегодня вас ждут новые волшебные истории, которые подарят вам отдых и укутают теплом и уютом. Если вам нравятся мои сказки, не забудьте поставить лайк и подписаться, чтобы не пропустить новые видео. А теперь расслабьтесь, устройтесь поудобнее и приготовьтесь к волшебному путешествию. Сказка начинается прямо сейчас. Сказка «Андрей всех мудрей». Жил один пытливый хлопец Андрей. Хотел он все знать. Куда ни глянет, что ни увидит, обо всем у людей расспрашивает, обо всем выведывает. Плывут по небу облака. Откуда они взялись? И куда плывут? Шумит за деревней река. Куда течет? Растет лес. Кто его посадил? Почему у птиц крылья? Всюду вольно летают, а у человека нет крыльев. Люди отвечали ему, отвечали, да под конец видят, что и сами-то они не знают, что отвечать. Ты, Андрей, хочешь быть всех мудрей. Стали люди над ним смеяться. Да разве ж можно все знать? Но не верит Андрей, что нельзя всего знать. Пойду, говорит, к самому солнцу. Оно всюду светит, все видит, все знает. Вот и расскажет мне оно, чего я сам не знаю. Покинул он свою хатку и пошел искать то место, куда солнце на ночлег садится. Идет он, идет, глядит, сидит у дороги на камне человек и всех спрашивает: долго ли мне тут сидеть? И Андрей ему тоже не мог ничего ответить. Пошел он дальше. Видит, подпирает человек плечами тын. «Что это ты, дядька, делаешь?» — спрашивает Андрей. «Зачем старый тын подпираешь?» «Не знаю. Может, ты знаешь?» «Кабы знал я, то не искал бы того, кто все знает», — сказал Андрей и пустился дальше. Прошел немного, видит, человек в мусоре роется. «Ты зачем это, дядька, мусор разгребаешь?» «Не знаю». «Ну и я не знаю», — сказал Андрей и двинулся дальше. Долго ли, коротко ли шел он, зашел в дремучий лес. Целый день шел лесом, а под вечер выбрался на поляну. И тут ему вдруг глаза так и ослепило, такой блеск с поляны засиял. Зажмурил он глаза, видит, поблизости солнцевы хоромы огнем пылают. Только вошел он в хоромы,
ничего от сияния не видно. Пообвык маленько, глядит, сидит в кресле старенькая Солнцева мать. «Ты чего, хлопец, сюда явился?» — спрашивает. Поклонился ей Андрей и говорит: «Пришел я к солнцу, о том да о сём поразведать». «А о чем это? О том да о сём?» «Да обо всем, чего я сам не знаю». «А чего же ты сам не знаешь?» Стал ей Андрей рассказывать, а старуха слушала, слушала и зевать начала. «Ладно, — говорит она, — погоди немного, вот скоро сын ночевать вернется, а я тем временем подремлю. Уж больно я за долгий день наморилась». Вышел Андрей из хором, развел костер, начал поджаривать сало на вертеле. Проголодался ведь за долгую дорогу. Наелся он сала с хлебом, пить захотелось. Пошел к речке и нагнулся к воде. Вдруг видит, подымается со дна реки девица, да такая красивая, что и глаз не оторвать. И она тоже на него загляделась. «Не пей воды из речки, — говорит она, — а то солнце тебя сожжет. А мне очень пить хочется. Ступай за мной». Привела его девица к старому дубу, а из-под него бьет родник чистой студеной воды. Нагнулся Андрей и напился в волю воды родниковой, а тут и солнце начало спускаться с неба в свои хоромы. Надо к нему идти, да не в силах он с красивою девицей расстаться. Ты ж смотри, не говори солнцу, что меня здесь видел, — сказала девица, поднялась ввысь и заблестела оттуда ясной звездочкой. Пошел Андрей в хоромы, а там солнце так печет, что аж стены хором потрескивают. Но Андрею хоть бы что. Напился он родниковой воды, вот и не может солнце его спалить. Только шапку надвинул на лоб, чтобы глаз не сожгло. Рассказал он солнцу, зачем пришел. Говорит светило: «Мне учить тебя нету времени, но я сделаю так, что ты сам все узнаешь». Сказала это солнце, собрала все свои лучи в один пучок и блеснула ему в голову. И вмиг Андрей почувствовал, что стало в его голове ясней и светлей. Только слишком горит она, а сердце сделалось вдруг холодным, как лед. Вышел он из хором. Нехорошо ему стало с холодным сердцем. Вспомнил он про девицу, и так ему захотелось увидеть ее еще раз
что он даже разомлел весь, стал звать ее. И скатилась с неба ясная звездочка и обернулась перед ним красивою девицей. Как глянул на нее Андрей, так вмиг и почувствовал, что сердце его стало опять таким же, как было. Взял он девицу за руку и повел в свои края. И так он был теперь счастлив, что и птицам крылатым уже не завидовал. Подошли они к тому человеку, что мусор разгребал. Посмотрел на него Андрей, и все ему стало ясно. «Ты, — говорит он человеку, — ищешь в мусоре потерянные копейки и зря только время тратишь. Возьмись-ка лучше за работу, скорей заработаешь те копейки, чем найдешь их». Послушался его человек, начал работать и нажил добро и деньги. Идут они дальше. Увидели человека, что подпирал плечами тын. Посмотрел на него Андрей и говорит: «Не подпирай, человече, то, что сгнило. Оно все равно завалится. Сделай-ка ты лучше новый тын». Послушался его человек и поставил новый тын вместо гнилого. Дошли они до человека, что на камне сидит, и не знает, долго ли ему там сидеть. Андрей ему говорит: «Не будь, человече, таким жадным, дай посидеть на этом камне и другим прохожим». Снял Андрей человека с камня и сел сам с девицей, а человек побежал довольный домой. Отдохнули они немного и двинулись дальше, в те края, где жил Андрей. И теперь не Андрей у людей обо всем расспрашивает, а люди у него. Так стал Андрей всех мудрей. Сказка «Синяя свита на выворот шита». Жил-был царь-чародей. Кликнул он клич по всему царству: «Кто сумеет от меня спрятаться, тому полцарства отдам». Нашелся такой охотник. Синяя свита на выворот шита. Приходит он к царю-чародею. «Я, — говорит, — могу так спрятаться, что ты меня не найдешь». «Хорошо, — говорит царь, — коли спрячешься, полцарства тебе, а нет, голова с плеч. Распишись». Расписался синяя свита на выворот шита и давай прятаться. Пред царем стоял добрым молодцем, бежал по двору черным соболем, лез под воротами
белым горностаем, летел по полю серым зайцем. Коль бежать, так бежать, забежал в 39-е царство. А в том царстве был большой-пребольшой луг. Прибежал он на тот луг и обернулся 3 цветиками. На другой день поднялся царь, посмотрел свою волшебную книгу и говорит: «Предо мной стоял добрым молодцем, бежал по двору черным соболем, под воротами лез белым горностаем, летел по полю серым зайцем, прибежал на большой луг в 39-е царство и обернулся 3 разноцветными цветиками». Кликнул царь своих слуг и велел им сходить в то царство, да принести с большого луга 3 цветика разноцветных. Пошли слуги. Долго шли или коротко, дошли до большого луга, сорвали те цветики, завернули в платочек и принесли их царю. «Ну что, синяя свита, спрятался ты от меня?» Сделался синяя свита человеком и говорит: «Дозволь мне, царь, еще раз спрятаться». Царь дозволил. Синяя свита на выворот шита, пред царем стоял добрым молодцем, бежал по двору черным соболем, лез под воротами белым горностаем, летел по полю серым зайцем. Коль бежать, так бежать, забежал за 39 земель в 30-е царство. А в том царстве есть такое болото, что сверху мох, а под ним озеро. Зашел он в мох, обернулся рыбой-окунем, забрался на самое дно озера и сидит там. Утром поднялся царь, посмотрел в свою волшебную книгу и говорит: «Предо мной стоял добрым молодцем, бежал по двору черным соболем, под воротами лез белым горностаем, летел по полю серым зайцем, забежал за 39 земель в 30-е царство, обернулся рыбой-окунем и спрятался в мшистом болоте». Велел царь своим слугам идти в 30-е царство, очистить болото мшистое и поймать там окуня. Так слуги и сделали. Болото очистили, забросили невод и поймали окуня. Завернули его в платочек, принесли царю. «Ну что, синяя свита на выворот сшита, спрятался ты от меня и во 2-й раз?» Смеется царь. Синяя свита сделался опять человеком и говорит: «Дозволь, царь, спрятаться еще раз». Царь позволил. Синяя свита стоял пред царем добрым молодцем, бежал по двору черным соболем,
Лес под воротами белым горностаем летел по полю серым зайцем. Коль бежать, так бежать. Забежал в 30-е царство, где растет такой дуб, что корнями в землю врос, а вершина в небе. Взобрался на дуб, обернулся иглой, воткнулся под кору и сидит там. Прилетела на дуб птица Нагай, нюхом учуяла, что сидит под корой человек, и спрашивает: «Кто здесь?» «Я», — говорит синяя свита. «А чего ты сюда забрался?» «Да вот, взялся я от царя-чародея спрятаться, да никак не выходит. Хочешь, я тебя спрячу?» «Спрячь, добрая птица, век благодарить тебя буду». Птица Нагай обратила его в пушинку, взяла себе под крыло, отнесла в царский дворец и положила спящему царю за пазуху. Чуть свет, царь поднялся, умылся, заглянул в волшебную книгу и говорит: «Предо мной стоял добрым молодцем, бежал по двору черным соболем, лес под воротами белым горностаем, летел по полю серым зайцем, забежал в 30-е царство. Есть там дуб, что корнями в землю врос, а вершина в небе. Забрался он под кору его и сидит там, обернувшись иголкою. Велел царь спилить дуб, порубить на дрова и сжечь. Так слуги и сделали, а синюю свиту не нашли. Приходят к царю, говорят: «Нет синей свиты». «Как так нету?» — удивился царь. «Не может этого быть». «Нету и все», — говорят слуги. Вышел царь на крыльцо, начал звать: «Синяя свита на выворот шита, явись!» «Собери своих генералов», — отвечает синяя свита, «тогда и явлюсь». Слышит царь голос синей свиты, а не знает, откуда идет он. Крутился он, крутился, всюду заглядывал, а синяя свита будто водой разлился. Ну, делать нечего. Собрал царь своих генералов, вышел на крыльцо и опять зовет: «Синяя свита, явись!» Нет, слышит он голос синей свиты: «Ты сперва отпиши мне при генералах полцарства, тогда и явлюсь. А то ты обманешь, знаю я тебя». Уж так не хотелось царю, а пришлось отдать полцарства. И только поставил он при генералах на указе царскую свою печатку, как из-за пазухи у него вылетела легкая пушинка и обернулась добрым молодцем. «Вот и я», —
говорит синяя свита. Схватил он тот указ, да себе в карман. Перестал с той поры царь в прятки играть. Сказка «Как Василь змея одолел». Было оно или не было, правда ли то или нет, послушаем лучше, что сказка сказывает. Ну так вот, прилетел в один край страшный-престрашный змей. Вырыл себе среди леса у горы глубокую нору и лег отдыхать. Долго ли отдыхал он, никто не помнит того. Но как поднялся, то сразу громко закричал, чтобы все слышали: «Эй, люди, мужики и бабы, старые и малые, приносите мне каждый день дань. Кто корову, кто овечку, а кто свинью. Кто принесет, тот в живых останется, а кто нет, того проглочу». Переполошились люди и начали носить змею, что положено. Носили, а потом видят, и носить-то нечего, совсем обеднели. А змей был такой, что без дани и дня прожить не мог. Стал он тогда сам по селам летать, людей хватать, к себе в нору таскать. Ходят люди, как непрекаянные, плачут, спасение ищут и не знают, как им от лютого змея избавиться. Тем временем заехал в то место один человек. Звали его Василь. Видит Василь, что ходят люди, пригорюнившись, руки ломают, да голосят. «Что у вас за беда?» — спрашивает. «Чего вы голосите?» Рассказали ему люди про свою беду. «Успокойтесь», — стал утешать их Василь. «Я попробую вас спасти от лютой напасти». Взял он дубинку потолще и поехал в тот лес, где жил змей. Увидал его змей, вытаращил зеленые глазищи и спрашивает: «Ты зачем сюда заехал с этой дубиной?» «Бить тебя?» — говорит Василь. «Ишь ты!» — удивился змей. «Уходи-ка ты лучше отсюда, пока не поздно. А то, как дохну, как свистну, ты и на ногах не устоишь, за 3 версты отлетишь». Усмехнулся Василь, да и говорит: «Не хвались ты, старая пугало, я и не таких видывал. Еще посмотрим, кто из нас посильней засвистит. Ну, свистни». Свистнул змей, да так сильно, что аж листья с деревьев посыпались, а Василь на колени упал. Поднялся он и говорит: глупости,
Да разве ж так свистят? Это ведь курам насмех. Давай-ка я попробую. Только ты завяжи себе глаза, а то чего доброго повылазят. Завязал змей глаза платком, а Василь подошел, да как свистнул его дубиной по голове, что у змея аж искры из глаз посыпались. «Неужто ты сильнее меня?» — говорит змей. «Давай-ка еще попробуем. Кто из нас быстрее камень раздавит?» Схватил змей камень пудов во 100, сдавил его лапами, да так крепко, что пыль столбом поднялась. «Ничего тут удивительного нету», — смеется Василь. «Вот ты сожми так, чтобы с камня вода полилась». Поднял змей камень, сжал, а воды и нет. «Смотри», — говорит Василь, — «как я сожму». Достал он незаметно из торбы сыр, сжал, вода так и брызнула во все стороны. Испугался змей. Видит, что Василь и вправду сильнее его. Посмотрел на Васильеву дубину и говорит: «Проси у меня, что хочешь, я все тебе сделаю». «Ничего мне не надо», — отвечает Василь. «У меня всего дома в достатке, побольше твоего». «Ну да», — не верит змей. «Не веришь? Так поедем, посмотрим». Сели они в повозку и поехали. Тем временем змею есть захотелось. Увидал он стадо волов на опушке леса и говорит Василю: «Пойди, поймай вола, маленько закусим». Пошел Василь в лес и начал драть лыка. Ждал змей Василия, ждал и, наконец, сам к нему пошел. «Ты что тут так долго возишься?» «Лыка деру». «А зачем тебе лыка?» «Хочу веревок навить, да на обед 5 волов наловить». «Зачем нам 5 волов? Хватит и одного». Схватил змей вола за загривок и потащил к повозке. «А ты, — говорит Василю, — принеси дров, будем вола жарить». Сел Василь в лесу под дубом и сидит себе, цигарку покуривает. Ждал, ждал змей и не выдержал. Приходит к Василию: «Ты что так долго тут возишься?» «Да вот, хочу с 10 дубов принести. Выбираю, какие потолще». «Зачем нам 10 дубов? Хватит и одного», — сказал змей и вырвал одним махом самый толстый дуб. Зажарил змей вола и приглашает Василия есть. «Ешь ты сам», — отказывается Василь, — «я уж дома подкреплюсь. Что тут одним волом заниматься? Это мне один раз укусить». Съел змей вола, облизнулся, и поехали они дальше. Подъезжают к дому, где жила семья Василия. Увидели дети издали, что отец едет, и закричали от радости: «Тата едет!» А змей не расслышал и спрашивает:
Что там дети кричат? Да это они радуются, что я тебя им на обед везу. Они у меня давно проголодались. Испугался змей, спрыгнул с повозки и бросился наутек. Но не разглядел дороги, да и попал в болото. А болото было такое, что и дна не достать. Провалился змей на дно, да там и захлебнулся.